Не зам директора, а директор. Угу. Тебе, Я конечно, ученик верю. пятого. Что, Тор? Я тебе, конечно, верю. Разве могут быть сомнения? А вы что там сзади встали? Давайте в строй сначала. Дайте пройти-то. О, спасибо. Что тут танцуешь? Давай учи. Те, кто со значками, вот здесь стоим. Кто без значков, в самый конец по очереди вставайте. У нас же есть академия, которая обучает их. Ну там это. Да! Согласен. Ребят, сейчас, короче, я нахожусь в академии. Это, Всем добрый ребята, вечер. у вас есть Вот, документы? Есть. играем в OneStat РП, где вступил в ряды полиции. И сейчас сдаю экзамен. Ну, сдал экзамен на повышение. Это кто? Еще 2 экзамена и буду Там уже забыла, не офицером. пускают это. Вика Харриса, будь влево чуть-чуть. Привет, вспомнил. Я просто не увидела, кто сказал. Подвиньтесь, пожалуйста. Матильда, я бы тебя сейчас шамарнул бы, что ты впереди меня стоишь, конечно. Сейчас. Подвиньтесь, Вас же через 3 минуты переместить должны. Борг, Стар, подвиньтесь влево, пожалуйста. Надо бронь взять. Че вы броню взяли-то? Да. Че, Черепов не придет? Просто давай тогда подравнивай. Слева заполняйте строй. Ты же не старший сержант. Параллельно пройти. Тут стоять. Те, кто со значками на сиське, ближе всем, кто там в броне ходит. А все, кто без значков, все в конец. Потому что сами разберетесь. Соблюдайте, пожалуйста, субординацию. Да, не на сиськи, а на грудной мышце попрошу. На кителе бы я сказал, раз так будем внедряться в подробности. Если что, ребят, в игре меня зовут Брэд Сандерик. Нормально, а не вот так вот, как... Это вообще некрасиво. Ну, каждый гребет под себя. Нет, тут не каждый гребет под себя, тут как минимум зал собраний, поэтому давайте мы здесь как-то будем более культурно общаться. Культурно заявляю, разберитесь в строю, заполните и вы ровненько выстроитесь. Те, кто слева от меня. Гост, ты со значком чуть-чуть поближе к Эсме вставай. Ник, смотри, сейчас левитировать буду. Да хорош погасить уже. Смотри. Все, директор ПГ уволен.
и 16:00. Так, уважаемые коллеги, всем добрый день. Можете присаживаться по своим местам. Забираю тех, кто участвует. Ты не тут стоишь. Сейчас буквально дайте мне одну минутку. Я просто с администрацией решал вопрос по поводу госволны, которую я на 16:00. Лор, ты не тут стоишь. Не, Костас, ты правильно стоишь. То Робинсон, не там стоите. У вас второй ряд, третья партия. Я перевелся. Куда вы перевелись? Там, да. А кто вам сказал, что вы перевелись в Платон Д? Все, пожалуйста, режим... Платона, да? Пожалуйста, все вопросы потом. Все, режим тишины. Так, уважаемые коллеги, давайте приступать к нашему построению. У нас на самом деле есть сегодня повышение, есть несколько информационных вопросов, которые бы хотелось обсудить со всеми вами. Итак, первый вопрос, который у нас на повестке дня, это открытые должности. Для вас, для всех не секрет, что два наших, наверное, можно сказать, одни из лучших специалистов покинули полицейский департамент, точнее, снялись с должностей лидеров, поскольку перешли в администрацию штата. В связи с этим у нас образовались новые должности, такие как лидер ОНД и лидер Академии. Но лидер Академии там по другой причине. Лидера HR мы уже закрыли. В связи с чем полицейская академия и Платон, активнее, пожалуйста, подавайте заявки, потому что, скорее всего, на завтра мы будем назначать обзвоны. Также не забываем по комплектованию личных составов. Вы видите, что патруля у нас много, академии тоже много. Кадеты будут выпускаться, переходить в патруль. В связи с чем, ребята из патруля, внимательно, пожалуйста, посмотрите на активные должности. У нас есть такие должности, как в FIBIP агенты, в HR также агенты, и также Платон. Итак, следующий организационный вопрос. Арт, возьми, пожалуйста, 5 офицеров, которые у нас под мероприятие запланированы, и можете, в принципе, выходить. Так, офицеры, кто участвует, кто сегодня, я писал в списке, выходим. Олег, ты что стоишь? Олег, ты тоже участвуешь? Я же в запасе. Это не я, блядь. Так, все, поехали. Я не офицер. Наоми, вы, как поступит коммуникация от военных, вы также можете выдвигаться. Попутанный. Ага. Можете прямо сейчас, да. Так, сразу объясню, ребята уехали на мероприятие. Мероприятие у нас посвящено, значит, перестрелке. У нас будут участвовать банды, будут участвовать полицейские и армия. И у нас, я вам скажу так, очень большой шанс. Практика. Мы там уже 5-й день подряд тренируемся с армией. И 5-й день подряд их выстегиваем. Единственное, что вчера я отсутствовал, я так понял, что тайзер-матч мы немного подслили. Но я думаю, для нас это будет последующей мотивацией, чтобы показывать более лучший результат. Так, следующий организационный момент. Сегодня в 21:30 также будет мероприятие от администрации. Там мне потребуется 10 человек с автоматами, с огнестрельными. У нас будет перестрелка с армией. Перестрелка с армией у нас будет, и там также положены бонусы от администрации как раз-таки на всю команду. Я там ближе ко времени вас всех скоординирую, кто поедет. Так, следующий организационный вопрос, который хотелось бы обсудить, это, скажем так, те коллеги, которые у нас пришли на выполнение контрабанд. Сейчас повторюсь и действующим офицерам, кто у нас на постоянной основе работает, и тем, кто пришел у нас на выполнение контрабанды. Смотрите, я больше предупреждать не буду.
Если я услышу мат в полицейском департаменте или где-то за пределами полицейского департамента, вы будете наказаны по статье 236. Кто не знает, что это за статья устава, я прям настоятельно рекомендую сейчас провалиться, да, в устав полицейского департамента и ознакомиться с данной статьей. Вот. Тот, кто пришел на контрабанду, ребят, со всеми с вами, со многими, да, есть договоренность, что вы спокойно делаете, выполняете свою контрабанду, которую вы можете, в принципе, сделать там условно с повышением за 2 дня, и спокойненько уходите. Поэтому не надо здесь, пожалуйста, доводить до того, что вы пришли на контрабанду, мы вас увольняем, у вас потом КД на вступление 5 дней, вы потом опять приходите, мы вас опять увольняем. Вот. Поэтому не косячьте, не усугубляйте ситуацию себе. Пришли тихо, спокойно, выполнили все планы, выполнили набор баллов, при этом не материтесь, не спорите ни с кем, не конфликтуете. Если увижу, что такое будет происходить, буду действовать по правилам полиции, сразу буду откидывать. Я никому поблажек давать не буду, я вам иду навстречу, я вам даю возможность закрыть эту контрабанду. Поэтому и вы будьте добры, пожалуйста, вести себя здесь так, как это положено. Так, и следующий момент, который бы хотелось обсудить. Так, Вика, Харрис, Ляна, точнее, скажи, 22:15 у нас все по плану, правильно? Отлично. Тогда я сейчас, после того, как уеду на мероприятие, я тогда с вами свяжусь, сообщу в межфракционную рацию. У нас сегодня с вами, ребят, у наших коллег будет свадьба в 22:15 на пирсе. Я всем вам сообщу, во сколько, чего, как выезжаем. Следите, пожалуйста, за чатом фракции, а также межфракционным чатом. Так, по организационным вопросам все. У кого остаются какие вообще вопросы, чтобы мы перешли к повышению? Угу. Ава, вижу, тяните ручку. Да, давайте. Когда обед? Хороший вопрос. Общие вопросы касаемо всего подразделения есть у вас, ребят? Фантом. Да, хотелось бы не то чтобы прямо именно ко всему полицейскому департаменту. Вкратце скажу, так как мне дали, скажем так, дорогу как новичку, сначала на роль инструктора, а потом уже на лидера патруль дивизиона, хотелось бы предложить именно... Сейчас, секунду, я повернусь. Итак, патруль дивизион. Смотрите, я сейчас выделю 3 человек на роль инструктора патруль дивизиона. Вы прямо сейчас скажете, готовы ли вы стать ими или нет. Алинка, с вами все понятно, с вами мы обговорим после 25 числа. Следующие кандидаты — это Иван Орехов, Ава Соллер и Эсми Астер. Вы готовы стать инструктором? Сразу небольшое дополнение. Инструктор именно патруль дивизион, не инструктор полицейской академии, а именно патруль дивизион. Да, именно это я и говорю. Хорошо, Иван Орехов, Эсми Астер. Иван, вас ждем. Что хорошо, смотрите, Ава и Эсми дополню. Чтобы стать инструктором полицейской академии, вы сначала должны выполнить недельный план патруль дивизиона, после этого подать заявку на полицейскую академию инструктора, и после этого вы будете проходить обзвон. У меня на этом все. Добавлю, у нас все должности, которые проходят через обзвон, у нас же, обратите внимание, иногда люди переходят на лидера подразделения, даже будучи находясь в полицейской академии, они проходят через обзвон. А обзвон — это чуть-чуть нежели сложнее история, чем, скажем так, выполнение недельных планов. Поэтому на должности мы ставим именно через обзвон, без выполнения недельного плана. Поэтому здесь чуть-чуть не путайте, пожалуйста. Это если человек находится у вас в патруле и хочет перейти в Платон или FIBIP на должности либо агентов, либо стрелков, либо еще кого-то здесь, да, здесь прям необходимо выполнение недельного плана. Но, Фантом, я же вам говорю систему, которая есть, что значит нельзя.
Ну, сначала да, должны да. выполнить, по идее. Но если Нет. обзвон будет, если они подадут заявку, то да. Да, если это по обзвону у нас назначение, то да, а так перевод в другое подразделение на не должность, назовем это так, в таком случае, да, обязательно выполнение плана. А еще у меня последний вопрос. Скажите, я могу Алинку Калинку, так как она у нас будет еще в заморозке, сразу назначить без всякого обзвона ее единственную на роль инструктора? Ну, вы должны понимать, 25 число, это 2 недели у вас не будет закрыта должность. Давайте это потом, мне в рамках построения пора переходить к повышению. Во, это хорошо, Аленка, очень приятно слушать. Итак, давайте перейдем к приятной части нашего построения. Это к получению новеньких блестящих жетонов. И первого для получения новенького блестящего жетона я приглашаю Альпин Гольда. Сейчас я достану новенький блестящий жетон, после чего передам офицеру напротив. Поздравляю вас, Альпин, вы большой молодец. Если вам есть что сказать, микрофон включен, если нет, присаживайтесь на место. Итак, следующим для получения новенького блестящего жетона приглашаю офицера ГОСТ Георгий. Фантома, вот, все вижу. Я думал, вас нету. Сейчас я достану новенький блестящий жетон, после чего передам офицеру напротив. Поздравляю вас, офицер, вы большой молодец. Если вам есть что сказать, микрофон включен, если нет, присаживайтесь на место. Григорий, а не Георгий, да? Окей, запомним. Итак, следующего для получения новенького блестящего жетона приглашаю офицера Наоми Стоун. Сунгар, чуть попозже, пожалуйста. Да, ребят, Сунгар у нас человек, который инвалид, он с детства инвалид, очень плохо разговаривает, плохо передвигается, и все ему пытаются помочь. Так, если что, что вы услышали непонятную речь. И за все посторонние звуки извините, в следующий раз я сделаю лучше. Сейчас, по идее, меня должны повысить, но это не факт. Хотя я все экзамены прошел, и это как бы нелегкий Так, процесс. положим жетончик, значит, в шкафчик. И следующего, кого бы хотелось позвать для получения новенького жетона, офицер Матильда Сон. Я, если что, Брэнстон Деррик здесь. Сейчас я достану новенький блестящий жетон, после чего передам офицеру напротив. Поздравляю, Матильда, вы молодец. Если есть что сказать, микрофон включен. Если нет, присаживайтесь на место. Либо завтра у меня будет повышение. Итак, следующего для получения новенького жетона приглашаю Маркизу Ланзату. Нет, уехала системно. Такие собрания у нас каждый день. Так, следующего для получения новенького блестящего жетона приглашаю Битлджус. Да, блин, где Брэнстон Деррик? Так, Академия отписывался. Сейчас скажу.
Да, А, вон Сабелла должна за меня сказать. Она у меня принимала экзамен. он сегодня должен был выпускаться, вот, поэтому в следующий раз у него присяга. Угу. Самое главное, ему об этом напомните. Так, и следующее получение новенького блестящего жетона приглашаю Югок Харрис. Там ну за меня что? У меня что, сегодня не было, да? Фантом, проверьте, пожалуйста, отписывался в учет Югок. Чеш мне все сделал. Ну ладно, посмотрим. Егук Харрис отписывался в учете. Да, я его систему повышаю. Положим маленький жетончик в шкафчик. Не, будут приглашения? Итак, следующего для получения новенького блестящего жетона приглашаю Даниар. Даниар, просто давайте вот так я скажу. Попробуйте, пожалуйста, выговорить. Германи Флэш. Красава. А сейчас я достану новенький блестящий жетон, после чего передам офицеру напротив. Поздравляю вас, Даниар. Если вам есть что сказать, микрофон включен, если нет, присаживайтесь на место. Че, еще расстроюсь, если меня не позвал. Не, все делал. По поводу задних парт, я только что начинал как раз построение с того, что либо вы работаете и выполняете то, что вам необходимо выполнять, и с вас требуют. Вот. Кто-то не выполнит контрабанду, поэтому пока вы в академии, Артур и вижу кого, Марсела, присядьте, пожалуйста, где полицейская академия. Это первый ряд у нас вот здесь вот. Можете на вторую парту присесть. Нет, а будут звать, нет? Итак, следующего для получения новенького блестящего жетона приглашаю Брэнстон Деррик. О, наконец-то. Сейчас я достану новенький блестящий жетон, после чего передам офицеру напротив. Брэнстон, поздравляю, вы молодец. Если вам есть что сказать, микрофон включен, если нет, присаживайтесь на место. А, наконец-то меня повысили. Так, с повышением у нас буквально секундочку открою отчет и пробежимся по одному и интересному отчету. Так, сейчас посмотрю, кто у нас из офицеров патруля есть. Секундочку. Так, смотрите, 7 числа мы, значит, что делали? Мы делали сверку. Ну, игра вылетела.